Застучала подвеска? Сейчас расскажу, как определить неисправность, не выходя из машины. Но если у вас ничего не стучит, а ручки так и чешутся повозиться с машиной, у меня есть профили ролики по самостоятельному детейлингу. Погнали! Первым делом садимся в машину и настраиваем наши ушки. Мы должны услышать каждый шорох. Открываем окна и едем по неровной дороге. Определяем, откуда идет звук. Спереди или сзади. Сзади все обычно просто. Либо саленблоки балки, либо рычагов. А если спереди, определяем дальше. Стоим на месте и начинаем качать рули влево-вправо. Стучит? Значит, проблема в рулевой рейке. Когда при проезде неровностей машину качает влево-вправо, и мы слышим равномерный стук, это стабилизатор поперечной устойчивости. Стучит, когда одно колесо попадает в яму, это шаровая или саленблок рычага.